Каждый наш шаг, каждый поступок неминуемо ведет к результату. Это естественное течение жизни. Нормально, что мы не помним все наши поступки. Некоторые события растворяются в нашем сознании, уходят на задний план и рано или поздно забываются. Но что же в прошлом оставлять нельзя? Что должно быть высечено навсегда в нашей памяти? Подвиги и жертвы. Борьбу за светлое будущее. Страдания, помененные на чужое благо. Боль в борьбе за Родину. Горящие сердца, которые заставили потухнуть. Разрешите доложить коротко и просто. Я большой охотник жить, лет до 90. О всем забудь и пенять не вправе. Собирался в дальний путь, дань приказ отставить. Грянул год, пришел черед, нынче мы в ответе. За Россию, за народ и за все на свете. От Ивана до Фомы, мертвые или живые, все мы вместе, это мы, тот народ России. И поскольку это мы, то скажу вам, братцы, нам из этой кутерьмы некуда податься. Тут не скажешь, я не я, ничего не знаю, не докажешь, что твоя нынче хата с краю. Невелик тебе расчет думать в одиночку. Пуля дура попадет с дури прямо в точку. На войне себя забудь, помни честь, однако. Рвись до дела, грудь на грудь, драка значит драка. И признать не премину, дам свою оценку. Тут не то, что в старину, стенку на стенку. Тут не то, что на кунак, поглядим, чей дюжи. Я сказал бы даже так, тут гораздо хуже. Спасибо всем тем, кто подарил нам светлое небо над головой. Мы обязаны вам всем.